стихи из серии того же цикла сатиры, называется «Победитель». Битва главная промчалась, и закончилась война. Славный рыцарь благородный возвращается домой. Сына храброго встречает победившая страна, и от радости народной не ликует лишь немой. Едет рыцарь, за рассветом наступает новый день, запевают птицы хором все звончей и веселей над чернеющим скелетом обгорелых деревень, над зияющим простором перетоптанных полей. Едет рыцарь, поспешает, к дому путь его лежит. Там в безмолвии воздушном славя сытную войну, суеверных устрашая черный падальщик кружит. Старый замок весь разрушен, умерла жена в плену. В селах голод в каждой хате, хлеб давно пустой стоит. Не видать нигде похоже ни коровы, ни свиньи. Кто разграбил? Неприятель, потерявший в бегстве стыд. Неприятель грабил тоже, только больше все свои. Едет рыцарь знаменитый, и, отдав ему поклон, старики одни да бабы уступают узкий путь. Наши молодцы убиты, враг детей забрал в полон, жить оставил самых слабых, мы и сами как-нибудь. На селе последний житель роет ямы для могил, вот она цена победы, славы, почести цена. Едет рыцарь-победитель, лошадь меряет шаги, и за ним шагает следом победившая война.